есть понятие, значит, цикл накопления капитала, потому что есть четкие закономерности, потому что когда у тебя есть насыщенная все а отрасли на плату находится, грубо говоря, значит, падает отдача от капитала. И капиталистическая система, она всегда построена таким образом, но ну, на избыточном рынке. То есть ей нужна экспансия. Почему появилось слово экспансия в сегодняшнем названии до эфира? Потому да? что таков капитализм, да? Значит, это все взаимосвязанные вещи, потому что самое главное это рынок. Вот в капитализме самое главное это рынок. И народ не понимает, что, например, там автомобильная промышленность Японии существует ровно потому, что захерил тройт. Это взаимосвязанные вещи. Значит, это плата за лояльность, грубо говоря, которая там заплатили Соединенные Штаты Америки, говоря, и так далее. Да? Поэтому, если есть несколько простых значит, историй, э, есть несколько простых понятий. Вот есть понятие отрасли с убывающей и с возрастающей отдачей от масштаба. Это есть философский камень любого экономического развития. Да? То есть, если ты у себя в стране концентрируешь отрасли с убывающей отдачей от масштаба, ты бедная страна. А если с возрастающей отдачей от масштаба, ты богатая страна. Потом, э, значит, э, любые э, вот эти вот теории э, значит, э, Рикарда, э, значит, Хедшера э, свободной торговли и так далее, и так далее, в реальном мире не работают. Значит, если э, сталкивается э, экономика каменного века и силиконовой долины, вторая всегда побеждает. Условно, да? Э, поэтому э, все, кто создавал у себя экономические чудеса, всегда действовали с помощью разумного протекционизма, временного, пока они выращивали отрасли у себя внутри с возрастающей отдачей от масштаба. Значит, да? Вот. Потому что если бы они э, э, изначально слушали МВФ, значит, все, значит, э, э, условно, вашингтонский консенсус, значит, все вот эти значит, простые риса, то они ну, остав... ну, были бы бананами республики Добра, говоря, да? а не империзма. Вот. Поэтому... 5-6 простых вещей в реальной экономике имеют значение, только они работают. Предлагаю использовать эти в нашей дискуссии общепринятые как бы, понятия. Вот, и я согласен как бы, с тем, что происходит сейчас ровно то, что происходило уже ну, 5-6 раз, смотря как считать, в мировой капиталистической системе за последние 400 лет. А все остальное, Трамп, не Трамп, одна партия, вторая партия, это все надстройка. Потому что можно более эффективно, можно менее эффективно.